Есть такая проблема с люком. Вот он наш люк. Значит, он скрипит постоянно во время движения. На малейшей кочке, на любом каком-то бугорке. Постоянно противный скрип. Вот, когда люк закрыт, можно увидеть, откуда идет этот скрип. Вот. Когда мы его открываем, приоткрываем даже, все, этого нету. Скрипит только сиденье подо мной. Как только мы его закрываем, так, это уже скользила рука по стеклу, вот. Вот что делать? Откуда идет этот скрип? Откроем люк полностью, чтобы посмотреть, что вообще там наверху есть. Идем наверх. И вот для меня остается загадкой, чему тут можно скрипеть. Вот здесь все прикручено. Вот эта вот шторка от насекомых, вот она идет полностью по всей длине. Вот она вот так вот закрывается, когда люк закрывается. Здесь вот эти вот болты, они прикручены намертво. Вот эти вот болты. Вот эти вот болты прикручены намертво. Я пробовал их докрутить, не получается. Вот. Здесь вот дальше идут заклепки. Вот. Черные заклепки. Вот железные заклепки. Либо же это места для заклепок, не знаю. Вот. Дальше вот там вот все смазано. Вот здесь вот видно, что идут такие вот родные. Как бы прокладки такие поролоновые, вот, которые идут одинаково с левой и с правой стороны на одинаковом расстоянии. Вот они приклеены, в принципе. Звонил кто-то. Так, вот они приклеены, никто тут ничего не колхозил, все заводское, тросик, все хорошо. Вопрос: что нужно, чтобы оно не скрипело? Вот так надавливаю, не скрипит. Вот скрипит именно
насколько я понимаю, вот эта вот кромка, вот эта кромка, когда она ложится, получается, вот сюда вот сюда вот ложится, вот сюда вот в этом месте оно скрипит. Вот что сделать? Может быть, просто здесь вот проклеить какой-то поролончик тоже. Вот. Вот на сегодняшний день оно меня уже так достало, что хочется что-то уже сделать, лишь бы не скрипело. Вот шторку я мыл. Все в порядке. Получается, скрипит в месте прилегания стеклянной крыши или люка к пластмассе. Пробовал смазать вот эти все резинки силиконовым спреем. Все это пробрызгал с той стороны. Там очень тяжело подлезть. Вот я сейчас покажу. Вот. Ну куда здесь подлезть? Здесь подлезть нереально. Вот, значит, когда люк приоткрыт, пробовал, там промазывал. Когда он закрыт, здесь остается вот резинка. Все это пробовал. Ничего не помогает. Скрипит подлец и все. Когда люк закроем, вот он даже когда закрывается, слышно, что он там сзади где-то поскрипывает. Вот не могу поймать где. Все винты, все на месте, никто ничего не крутил. Вот он скрипит, когда вот так вот чуть нажму, все, не скрипит. Но при этом слышно шум с дороги, и при этом чуть-чуть проникает холодный воздух. Соответственно, этого быть не должно. Вот. Вот он, этот скрип. Вот, насколько я понимаю, скрипит вот в этом месте. Вот именно не в этом, а вот в этом. Получается, попробую что сделать? Сюда проклеить что-нибудь такое вот мягкое, резиновое, не знаю, рулон, может быть. Вот, кстати, на люке видно, да, вот с этой стороны тоже проклеены такие вот мягкие, войлочные, или вот что это. Вот. Вот видно, да? Вот они проклеены. Вот они ложатся куда-то сюда. Вот это резинки. Вот эти все резинки я смазывал. Ну, одним словом, не знаю, что делать. Но ехать невозможно. И как некоторые писали, включать музыку на полную тоже не вариант. Либо же он скрипит вот здесь, вот между стеклом. Вот сейчас подальше покажу, что было между стеклом и этой железкой. Может быть, там он скрипит. Так я не знаю, как я сниму эту железку. Она приклеена, по-моему, намертво. Конечно, буду спрашивать официального дилера, вплоть до того, что напишу на словацком языке запрос на завод в Желину, там, где выпускают эти автомобили в Европе. Но не думаю, что они ответят что-то вразумительное. Вообще, наверное, не станут заморачиваться. Вот. Всем спасибо за внимание. И всем спасибо за советы и помощь в устранении этой проблемы. Всем ровных дорог. Пока.